Полезная консультация продолжает утренний эфир телеканала «Санкт-Петербург». Приятно, что вы уже проснулись, но говорить мы сегодня будем как раз о здоровом сне, а точнее о таком недуге, который лишает нас здорового сна. Узнаем сегодня все о храпе. По статистике, храпом страдает почти 65% населения планеты. Характерный свистящий звук разной степени, громкости и сложности, который издает наше спящее расслабленное тело, приносит не только дискомфорт окружающим, но и представляет реальную опасность для здоровья самого спящего. Почему он опасен и как найти причину, как избавиться от храпа и всегда просыпаться бодрым, узнаем прямо сейчас. У нас в студии врач высшей категории, врач-терапевт, сомнолог Наталья Сергеевна Аганина. Доброе утро. Доброе утро, здравствуйте. Доброе утро. Вы к нашей беседе традиционно присоединяйтесь по телефону 635-85-72. Вот если кто-то из ваших домочадцев храпит, точно до нас дозвонитесь. И не проспит наш эфир, надеюсь. И задайте вопросы нашему специалисту. Имеете возможность получить самую настоящую консультацию. Наталья Сергеевна, вот сразу вопрос главный. Почему люди храпят? Ну, храп сам по себе – это звук, да, это звуковой феномен, который возникает вследствие вибрации мягких тканей носа, рота, глотки. Причин для храпа может быть множество, да, то есть это может вибрировать небный язычок, небные дужки. Причиной может быть затрудненное носовое дыхание, затруднение, сужение просвета дыхательных путей. Да? То есть это такой... причина может быть мультифакториальная. Но да? храп – это вообще болезнь? Это значит, вы сказали, что вот все... феномен звуковой, значит, Смотрите. это не заболевание. Нет, ну там же какая-то деформация вот этих вот перечисленных частей гортани. Как я люблю объяснять своим пациентам, вот так абстрагируясь от всяких каких-то умных слов, да, то есть храп бывает двух видов. Вот принципиально. Первый вид храпа – это когда вы мешаете тому, кто находится рядом с вами, супругу, супруге, другим близким людям. И, в принципе, вашему организму все равно на это. Ну, мешаю. Да? И второй вид храпа – это когда вы мешаете тому, кто находится рядом с вами. И в первую очередь это жизнеугрожающее, это тяжелое, потенциально опасное заболевание для самого человека. А как вот распознать эту опасность? Вот, принципы, и что самое интересное, и принципы лечения этих двух видов, они вот диаметрально противоположны. То есть бывает и так, и так? Конечно, бывает, что храпит и храпит, мешает жене, бывает. Вот здесь социальный такой аспект, да, это тоже можно лечить, это помогают другие доктора, скажу чуть попозже. Для того, чтобы понять, какой это храп, мы должны понимать также на пальцах, он бывает осложненный, неосложненный, да, то есть просто храп и храп, который является следствием остановки дыхания во сне. То есть это храп, возникающий после апноэ. Апноэ – это остановка дыхания. То есть по характеру звука мы можем определить, осложненный он или нет? По характеру звука визуально вы сами не сможете определить, а вот объективные методы исследования вам помогут это сделать. Другое дело, что если это храп, который является следствием остановки дыхания, возникающей после того, как пациент не дышит какой-то период, я говорю своим пациентам, это вот когда вообще вы начинаете храпеть, жена радоваться должна, потому что вы входите в вентиляционную фазу, вы начинаете дышать. А для того, чтобы нам понять какой-то вид храпа, мы должны сделать, мы в 21 веке живем, объективные исследования, да, которые нам покажут, что это за храп, степень тяжести, да, если это синдром апноэ во сне, то, как у любого заболевания, у него также есть степени тяжести, легкая, средняя, тяжелая. И опять-таки методы лечения, возможности помочь пациенту, они тоже разные, да. А как проводится вот эта диагностика? Значит, смотрите. Это же не во сне все происходит, правильно? Это как раз во сне все происходит. Вот диагностика во сне. Это как раз происходит во сне. Интересно. Очень должен интересно. Уснуть, да, на приеме? Не на приеме. Значит, смотрите. Это такой, есть амбулаторные, есть стационарные методы исследования. Во-первых, начнем с того, что есть такой очень простой метод скрининговый. Вот сейчас, во время пандемии COVID, очень популярно всем смотреть кислород крови. Да? Там на пульсоксиметр на пальчик одевают и смотрят. Вот, у меня кислород такой. Значит, есть мониторинговый метод исследования, называется ночная пульсоксиметрия, когда в течение ночи пациент с таким браслетиком и пульсоксиметром спит. И если мы при считывании информации полученной видим, что у него кислород крови вот такой вот волнообразный, то вверх, то вниз, мы понимаем, что
у пациента есть циклические повторяющиеся эпизоды десатурации, то есть снижение кислорода крови. То есть он не дышит в эти моменты? Скорее всего. Но причина для снижения крови должна быть. То есть это такой скрининговый метод, да? И если мы его поймали, то мы должны уже выполнить метод верифицирующий, который нам точно скажет, есть апноэ, нет апноэ и степень тяжести апноэ. Это либо респираторный мониторинг, то есть здесь идет дополнительно уже регистрация самого дыхания. Мы смотрим, дышит, не дышит человек, как часто он перестает дышать. Есть кардиореспираторный мониторинг, когда помимо вот носового дыхания, пульсоксиметрии мы подключаем еще регистрацию сердца, потому что очень интересные находки бывают, да, ведь что такое остановка дыхания? Это гипоксия. Это гипоксия, кислородное голодание, ну, вот так вот просто говоря, да, кислород проваливается, могут возникать и нарушения ритма, могут возникать и ишемические изменения миокарда, поэтому когда... Наталья Сергеевна, можно я уточню? То есть вы говорите, что когда при храпе вот мы как бы делаем вдох там или выдох, то есть кислород не поступает туда, куда надо, вот куда он проваливается? Или он просто не входит? Он не проваливается. Смотрите, вообще нам для чего нужен сон? Чтобы отдохнуть, правда ведь? То есть загрузиться. Да, мы днем работаем, ночью отдыхаем. Соответственно, расслабляются мышцы. И не только наши мышцы рук, ног, да, и в том числе и гортаноглотки также расслабляются. И в один момент пациент засыпает. Если у него есть предрасположенность к этому апноэ, вот анатомические особенности, которые я перечислила, или ожирение, например. С возрастом может появляться. Возраст, безусловно, гипотонус мышц возникает также с возрастом. В один момент на выдохе у него происходит спадение дыхательных путей. Вот коллапс. Все, они сомкнулись. Там корень языка, мягкое небо, задняя стенка глотки. Просто элементарно возникает коллапс. Вот кислород, он пытается проникнуть, ему никак. Он, я не знаю, там как заслонку в печке задвинули, все, воздух не проходит. И что самое интересное, дыхательные движения, они продолжаются. То есть выглядит это достаточно страшно. Как спазмы какие-то фактически. Выглядит как спазмы, вы правы. То есть воздух не поступает, а грудь, дыхательные движения, они продолжаются. Да. И идет как раз гипоксия, снижение кислорода крови. Через определенный химический процесс идет информация в дыхательный центр. То есть в мозг кто-то стучится с определенной периодичностью и говорит: подыши. Да? И в этот момент как раз вот он можно дает... спросить, кто? Да. Кто может вот стучать? Это просто... Это вот за счет определенных химических процессов. То есть организм видит, что кислород снизился, возникла Господи, гипоксия. Соседи по батарее. Я думала, это... Нет, соседи... Это образно выражаешь. Да. Нет, максимум стучать может жена. Не, ну иногда так храпят. Вот я недавно была на отдыхе, и в соседнем номере храпел так молодой человек. Это просто страшно. Это, знаете, вот какофония, симфония звуков. Знаю. Вот я это знаю. Но это не всегда вот как раз такие жизнеугрожающие состояния. Не всегда. То есть громкость Да не не, он был определяет. жизнерадостный очень. Видите, у него отсутствовала дневная сонливость. Не, я храплю, удивлялся. А вы знаете, вот такой вопрос. Да. Мы, кстати, вот тоже его обсуждали. Реально ли самостоятельно избавиться от храпа? Допустим, вот домочадцы, соседи по гостинице говорят, что вы храпите. Вот может человек что-то сделать перед сном или, может, просыпаясь ночью, вот чтобы остановить это и себе помочь, и другим, соответственно? Ну, это опять-таки мы возвращаемся к теме, что это за храп. Да? Понятно, что если это пациент, ну, предположим, с индексом апноэ, гипоапноэ 30, что это такое? То есть 30 раз в час пациент перестает дышать. И это я вам еще как бы не самую большую цифру свою сказала. Да? То, что он может? Он должен либо 30 раз в час, это каждая вторая минута. Правильно? Ну, будильник поставить, просыпаться. И что, и каждую минуту просыпаться, чтобы не мешать соседям раз за стенкой? 15 Ну, хотя как бы. вариант. Там же как бы пока там еще засыпаешь, не храпишь, а потом уже вот расходится вот этот храп, когда уже человек, так я понимаю, спит конкретно. Здесь дело в другом, что пациент с нелеченным апноэ, вот если мы имеем данную ситуацию, то, к сожалению, у него будут велики риски сердечно-сосудистых осложнений, очень серьезных, очень тяжелых осложнений. Я даже говорю не про артериальную гипертензию, которую бывает у многих пациентов с синдромом апноэ, я говорю об инсультах, об инфарктах, да, и более тяжелых грозных осложнений. Ну, храп — это такая достаточно хроническая история, ведь человек может всю жизнь храпеть и даже никак, собственно, не пытаться избавиться от храпа, хотя реально
реально это причиняет. доставляет, ну, может быть, и причиняет. То есть он все равно не Но он не высыпается, знает. начинаются проблемы с сердцем Вот. и так далее, головокружение. Вы очень правильно говорите, что если он не высыпается и начинаются проблемы с сердцем, головокружение, то это повод идти к врачу. А если человек, например, днем спит, это показатель того, что ночью не высыпается, значит, есть какие-то нарушения сна? Очень люблю задавать своим пациентам вопрос. Ну, как бы, вообще, как бы, одна из характеристик синдрома апноэ, вот при клиническом осмотре, при беседе с пациентом, если дневная сонливость, нет, что вы, нет. Я говорю, ну вот как, вот случится такое чудо света, все от вас отстанут, вы пришли домой, пообедали, там, забыли где-то телефон, вы что, не уснете? Конечно, усну. Мне кажется, все сейчас уснут. Ну, нет, не все уснут. И вот, ну, крайний вообще случай, это бывает вообще катастрофические ситуации, пациенты засыпают за рулем. И это, Ну между да. прочим, такое. И уже есть исследования, которые говорят о том, что риски ДТП, они возрастают там в 6 раз и более, понимаете? Когда человек храпит. Когда человек не спит, неполноценно спит. Ну да? да, он То есть засыпает просто во время того, что он занят Да. вождением машины. он говорит, я прекрасно сплю, вот я в 9 ложусь, и мне в 9 следующего утра мне не проснуться, великолепно сплю, я хорошо, я долго сплю. А если вот взять процент вот этого реально сна, ну вот, например, там пациент выполняет кардиореспираторное мониторирование, да, вот пришел он мне жалуется, что я хочу спать, у меня есть избыточная масса тела, у меня есть повышение давления в утренние часы. Мы делаем исследование, и я вижу, вы меня простите, пациент, вот самый тяжелый случай был, когда 80% времени сна, 80% пациент не дышал. Ух. То есть, предположим, 10 часов Перебор он спит, уже прям. 8 он не дышит. Так перебор гораздо раньше наступает, понимаете? В таком случае, вот есть ли шанс избавиться? Конечно, Но это надо безусловно. лечиться То есть это уже всё у лечится. сомнолога, у Это врача. безусловно. Это не самостоятельный. Наталья Сергеевна, к Да. нашей беседе присоединяются телезрители, потому что Да. мы в прямом эфире, и многие хотят получить вашу консультацию. Давайте попробуем. 635-85-72. Доброе утро. Как вас зовут и ваш вопрос нашему специалисту? Алло. Доброе утро. Здравствуйте. Меня зовут Дмитрий, и вот у меня такой вопрос. У меня, скажем так, в подростковом возрасте был сломан нос, носовая перегородка. Со временем перегородка срослась, ну как бы все нормализовалось, но я стал храпеть. И очень интересно узнать, вот ваш специалист сказал, что храп иногда бывает причиной именно сердечных каких-то сосудистых заболеваний, ну вот с этим связанный. Понять хочу, с чем связан этот храп. Либо с неправильно сросшейся перегородкой, может быть, либо вот возникшие вот эти вот заболевания, о которых говорил ваш специалист. Может, вопрос какой-то уточнить? Так они у вас есть, эти сердечно-сосудистые Ну, заболевания? заболеваний никаких нет, но просто вот я услышал вот эту вероятность того, что это может быть наличие каких-то заболеваний, и вот и хотелось бы узнать, с чем это может быть связано все-таки. Может быть, лучше с неправильно сросшейся перегородкой, и тогда что нужно делать? Ломать ее и заново сращивать или как-то Или к какому переправлять? специалисту? То есть вот как вот Дмитрия сориентировать на Да, дальнейшее? спасибо огромное за вопрос. Смотрите, здесь ситуация такая. В любом случае, когда пациент приходит с жалобой на храп, без объективного метода исследования, о чем я говорила раньше, ну, в принципе, давать какие-то прогнозы и рекомендации, это, ну, вообще неправильно. Другое дело, что, например, мы можем что получить? Мы можем получить обычный храп, да, вот, предположим, у Дмитрия храп является следствием искривленной перегородки, да, вот. Это достаточно распространено. Достаточно распространено, либо всевозможные риниты, да, которые там вызывают отек, сужение носовых ходов. То есть это либо неосложненный храп, либо, предположим, это храп легкой степени. Тогда к лечению я всегда подключаю лор-врачей, да, компетентных конкретно в области апноэ. Также хочу делать на этом акцент, да, потому что, в принципе, любой компетентный в данной области врач, ну, я надеюсь, даже если он не шибко в этой области компетентен, перед операцией на ротоглотке по поводу храпа нельзя не выполнить это исследование. То есть, если пациент приходит, говорит, у меня кривая перегородка, я храплю, а ему говорят, боже мой, так мы вам сейчас ее выпрямим, и завтра вы храпеть не будете, это категорически неправильно. Поэтому в любом случае причина перегородка, либо какая-то другая, мы должны выполнить вот либо респираторный мониторинг, либо А к кардиореспираторный. какому специалисту Дмитрию направиться в первую очередь? Он может направиться либо к сомнологу, либо к лор-врачу, который компетентен, еще раз делаю акцент, в данной проблеме. Да? Возможно, выпрямление септопластика носовой перегородки приведет к тому, что восстановится носовое дыхание. Здесь Дмитрий, наверное, не совсем меня правильно понял. Не сердечно-сосудистые заболевания могут быть
причиной апноэ, хотя и это может быть, а апноэ зачастую ведет к возникновению... Как осложнение. Да, как осложнение. То есть в любом случае здесь нужен очный осмотр, учитывая анамнез, да, из перелом носовой перегородки, консультация лор-врача, безусловно, в исполнении кардиореспираторного мониторинга. Если лор смотрит, видит, что это не осложненный либо легкий храп, тогда он его берет на себя. Если он видит, что это уже тяжелая форма апноэ, тогда, безусловно, пациенты... Наталья Сергеевна, спасибо вам огромное. Сейчас прервемся на небольшую паузу и вернемся в нашу студию. Продолжим говорить о здоровом сне. Никуда не уходите. Это полезная консультация. Наталья Сергеевна Аганина, сомнолог, у нас в прямом эфире. Вот если вы часто храпите, по крайней мере, вам об этом говорят ваши домашние, внимательно смотрите нашу программу. Возможно, услышите причины вашего храпа. Ну и, конечно же, дозванивайтесь в наш прямой эфир по телефону 635-85-72. Собственно, прямо сейчас мы ответим на вопрос наших зрителей. Доброе утро, здравствуйте, вы в прямом эфире. Представьтесь, пожалуйста, и задавайте ваш вопрос. Сорвался звонок. Давайте спросим, может быть, еще есть телезритель. Обязательно дозванивайтесь. Да. Доброе утро. Есть ли у нас звонки? Подскажите нам. Да, ваш звонок сорвался, пожалуйста, перезвоните нам. Я, знаете, хотела спросить, вообще могут ли быть какие-то последствия от храпа для мозга? Ну, безусловно, конечно. Наверное, одно из самых грозных последствий – это инсульт, если мы говорим об осложнениях, о храпе, который Он может является прямо во сне произойти? синдромом апноэ Или это во как бы сне. накопительный какой-то эффект? Может и во сне, и накопительный эффект тут существует. Ведь что происходит? Происходят многократные остановки дыхания во сне. То есть много-много раз пациент за ночь перестает дышать. Понятно, что обструктивная механическая остановка дыхания, она ведет к чему? Она ведет к гипоксии, да? То есть кислород крови снижается. И иногда при считывании результатов исследования я вижу абсолютно катастрофические данные. То есть кислород может быть 60%. Да, то есть это То есть последствия до мозга прямая Я говорю, вплоть до связь. инсультов. Вплоть до инсультов. Понятно, нарушение памяти, внимания, концентрации, какие-то когнитивные функции, усвоение новой информации. Да, это еще... То есть, если храп как болезнь, это точно надо лечить. Но вот мы Обязательно, сегодня говорим как раз о том, что обязательно храп – порядке. это болезнь, о том, что его необходимо лечить. А вот все-таки хочется спросить о методах лечения. Как лечить-то? Ведь человека не загипнотизировать на отсутствие храпа во сне. Не будет же чтобы он его не врач храпел. караулить? Да. Нет, врач караулить не будет, врача не хватит на всех пациентов для караула. Есть разные методы исследования в зависимости от степени тяжести. Есть методы лечения, с которыми может помочь лор-врач, оперативные методы лечения. Есть ортодонтические методы лечения, то есть врачи-ортодонты могут помочь. Если же мы говорим о средней либо средне-тяжелой форме апноэ, то основным методом лечения является СИПАП-терапия. Это аппаратный метод лечения. Это аппарат, это шланг, это маска к нему. То есть многие пациенты уже, которые приходят с этим вопросом, они уже в интернете посмотрят, кого-то это пугает, кто-то наоборот там очень хочет, рвется, говорит, давайте. Зато это метод лечения, который при правильно подобранных параметрах буквально с первой ночи это апноэ купирует. То есть вот вчера пациент спал, он не дышал 60 раз в час, сегодня он спит на То есть эта маска СИПАП-аппарате используется именно во время сна? во время сна. Когда пациент ложится спать, он включает аппарат в розетку, надевает масочку и засыпает. А что за эффект там происходит? Что Смотрите, вообще СИПАП... Успокоение. Нет, не успокоение. СИПАП вообще это аббревиатура от английской, да, CPAP, постоянное положительное давление в дыхательных путях. Вот так. Ведь смотрите, вот как я говорила, что в один... Кислородная маска фактически. Нет, Или не кислородный, он То есть не он- подает кислород. Ага. То есть задача Он там этого давление аппарата... создает. Да, вот, правильно. То есть он в таком режиме онлайн смотрит на пациента, он его чувствует. И в те моменты, Помогает когда дышать, всё, по сути. здесь произошел коллапс, он раздувает его, да, то есть он нагнетает давление, чтобы элементарно, я не знаю, там как... Шину вы надуваете, нагнетаете давление, чтобы вот разлепить все здесь. Это да? всю ночь И этим, воздух да? Вот проходит. всю ночь спишь с этим аппаратом? Да. А курс сколько может длиться? Значит, смотрите, если, предположим, это молодой человек, один из моих первых пациентов, с избыточной массой тела, с выраженной избыточной массой тела, который
очень сильно хотел уйти от СИПАП-терапии, он похудел. А вообще, кстати, между прочим, вот по поводу ожирения, да, снижение массы тела на 10% и более ведет к снижению индекса апноэ и гипопноэ, то есть остановок в час, практически в 2 раза. Ничего себе. Да. Наталья Сергеевна, у нас есть звонок от наших Давайте, зрителей. Давайте конечно. скорее ответим на вопрос. Доброе Тема утро, какая. здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста, и задавайте ваш вопрос. Мы вас слушаем. Здравствуйте, это я Здравствуйте. говорю. Да, вы. Ваш вопрос, пожалуйста. Вопрос-то, вот я сейчас сижу, нос абсолютно чистый. И нет никакого насморка, ничего. Ложусь спать, за ночь у меня нос затекает чем-то, я перестаю носом дышать, начинаю ртом дышать, просыпаюсь, рот, все во рту сухо. Вот. И когда я делал мониторинг по кардиологии, там тоже выясняли наличие апноэ у меня. Ну, наверное, не так категорично, но все же выясняли. Так вот я хочу сказать, откуда берется ночью, да, насморк, если весь день его нет? И сухость во рту, я так понимаю. Да, нос затекает, он перестает дышать, я начинаю дышать ртом. Вот. Ну и жена говорит из соседней комнаты, что я храпел. Благодарю за вопрос. Значит, очень хороший, интересный вопрос. Вариантов тоже может быть несколько. Ну, например... Но апноэ уже установили. Апноэ установили по результатам не того метода исследования, про который я говорила, а, как я поняла, пациента по результатам обычного суточного монитора. Пациенты же как бы в основном носят суточный монитор. Там оценка дыхания идет по движению грудной клетки. Датчики вот сюда прикреплены, и они фиксируют, как грудная клетка вдох-выдох делает. Значит, вопрос в отношении вот именно носового дыхания у него возникал. Так все чисто. Вариантов, в принципе... скорее всего, в данном случае это синдром апноэ во сне. Ведь что такое храп? Изначально с чего я начала? Храп – это вибрация. Да? Это биение мягких тканей друг от друга. Там небный язычок, мягкое небо, задняя стенка глотки, корень языка. И вот почему А вот насморк если вы в появляется во сне? течение дня вот будете их ходить и бить себя вот регулярно, вот в течение всего дня по одному месту, что у вас будет? Отек будет? Будет отек. Синяк даже будет. Ну, будет как минимум отечность, правда ведь? То есть, ну, не так сильно бить, вот вибрационно. То же самое, нос и ротоглотка – это единая система. Там нет какой-то заклепки, заслонки, понимаете? И если есть отек здесь, то есть отек здесь. Практически у всех пациентов со средне-тяжелым, а особенно с тяжелым апноэ сна, есть проблемы с носовым дыханием. И на СИПАП-терапии они как раз уходят. А сухость во рту от чего может появляться? Потому что рот открывает. Потому что нос заложила, рот открыл. Ну, вообще зимой суховато в квартире. Ну, помимо этого, это тоже один из критериев. То есть я спрашиваю, утренние головные боли, сухость во рту. Если не брать этого пациента, потому что, скорее всего, здесь все-таки причина в этом, раз уже доктора говорили, что у вас есть синдром апноэ во сне. Аллергический ринит тоже никто не исключал. А нужно Почему ли нет? прям вот срочно обращаться к специалисту или, в принципе, ну, с этим можно жить? Вот в нашему данном, зрителю, конкретном да, в нашем случае, конкретном в случае. данном конкретном случае пациенту уже был поставлен диагноз синдрома апноэ во сне, скорее всего, под вопросом, раз ему был выставлен по результатам суточного холдерского мониторирования. Безусловно, это повод дойти до врача, который занимается уже этой проблемой, чтобы еще больше До не сомнолога. усугубились. Конечно, сердечно-сосудистые какие-то Наталья Сергеевна, на самом деле, я аспекты. так понимаю, что эта тема бесконечная. Мы с вами на сегодня прощаемся, но я думаю, что продолжим эту беседу, потому Спасибо что большое. далеко не все вопросы мы даже задали. Наталья Сергеевна Аганина, врач высшей категории, врач-терапевт и сомнолог, была у нас в гостях. Мы говорили о том, чем опасен храп и как его лечить, если это болезнь. Да, во второй части нашей программы поговорим о том, как заставить ребенка встать с дивана. Ждем в гости психолога Татьяну Гилеву. Прямо сейчас небольшая пауза. Оставайтесь с нами, никуда не уходите.